Всем привет! Делали вот такой вот кабинет, шкаф. Из кабинета здесь еще идут панели там. Встраивали в этот шкафчик вот такой камин Dimplex. В принципе, сложностей никаких не возникло, но смотрится он, конечно, интересно, красиво. Панель вот эта у нас снималась для доступа вот к такому блоку вентиляции. Ну, вот и все. Спасибо, всем пока.